Готовим цветаевский и яблочный пирог с меренгой. Он воздушный и нежный, как торт. Вы обязательно должны попробовать это блаженство. На первом этапе для теста нам понадобится мука хорошего качества, желтки, 60 грамм сахара, 60 грамм сахарной пудры и 120 грамм сливочного масла. Берем 220 грамм просеянной муки, берем сливочное масло 120 грамм комнатной температуры и начинаем его размешивать с мукой. Возьмем 3 желтка, добавим 60 грамм сахарной пудры и 60 грамм сахара. Буквально несколько мгновений сахарная пудра с сахаром быстро растворяется в желтке, а белки мы не выбрасываем, они нам еще понадобятся. Добавляем нашу муку и сливочное масло. Все смешаем. Далее все смешаю рукой, и у нас получится мягкое, воздушное, песочное тесто. Теперь взяли тесто, распластовали по всей поверхности нашей миски. Сейчас контакт накроем пленкой, для того, чтобы оно отдохнуло, и поставим в холодильник на 10 минут. Яблоки почистим от кожуры. Очищенные яблоки разрезаем пополам, потом еще раз, удаляем ненужную нам сердцевинку и режем вот такими дольками. С половины лимона берем сначала цедру, потом сок лимона. Добавьте 1 грамм ванили или 5 грамм ванильного сахара. По вашему желанию можете добавить корицы. Сейчас же все мешаем, соединяем, дружим между собой. А если у вас есть вкусный ваш любимый пирог, пишите мне в комментариях, и я его приготовлю, и весь мир узнает о вашем вкусном пироге. Когда сделали начинку, прошло 10 минут. Берем наше тесто, которое отдохнуло, и форму 16-18 сантиметров. И ставим на дно. И будем равномерно распределять и делать корж. Равномерно распределяем по форме, поднимая борта, знаете, как на чизкейк. У нас получится тонкий песочный коржик, очень вкусная, насыщенная лимоном начинка и фантастически вкусная меренга. Постарайтесь дома найти формочку с ровным дном, для того, чтобы можно было равномерно утрамбовать наше тесто. Иначе при выпекании где-то будет толсто, где-то тонко, потому что руки не всегда могут идеально тонко выложить днище. Красивая форма у нас уже готова. Духовку разогреваем на 180 градусов. Берем начинку и отправляем ее в наш пирог. Начинку распределяйте равномерно, чтобы было красиво, эстетично. Отправляем на первые 30 минут, пускай себе отдыхает, запекается. А тем временем мы сделаем меренгу, для которой нам понадобится 200 грамм сахара и 100 грамм белка. А это те 3 белка, которые у нас остались. Как видите, ничего не пропадает зря. Взбиваем 20-30 секунд на медленной скорости. На водяную баню ставим нашу меренгу на медленный огонь и начинаем медленно перемешивать до полного растворения сахара. Как это проверить? Очень легко. Берете вот так, и у вас не должно оставаться крупинок. Когда сахар полностью растаял, можно спокойно снимать. Водяная баня нам больше не понадобится. Заняло это всего лишь 1 минуту 20 секунд. Поэтому взбиваем и получаем пышные пики. Взбивал я 3-4 минуты для того, чтобы убедиться, правильно ли я взбил. Переворачиваем, видим результат, что все держится на месте. Итак, прошло 30 минут, мы вытягиваем наш пирог. Температуру сразу убавляем на 90 градусов. Конвекцию оставляем, а пирог достаем. Духовку я оставил с конвекцией, она открыта, чтобы лишний жар, который был разогрет до 180, ушел до 90 градусов, и мы могли поставить с меренгой запекаться. Теперь берем нашу меренгу, отправляем в кондитерский мешок.
Когда готово, делаем красивые узоры. Теперь мы ставим в духовочку сушить нашу меренгу. Напоминаю, температура не должна превышать 90 градусов. То есть, если у вас такая старая духовочка, лучше поставить 80-82 градуса. Потому что она будет прыгать то вверх, то вниз. Лучше перестраховаться и не более 90. Спустя 35 минут наша меренга готова. Достаем. Раскрываем кольцо. Смотрите, какая нежность. Я думаю, что этот волшебный пирог точно заслуживает ваш лайк. Сложно назвать это пирогом. Это самый настоящий вкусный торт. И рекомендую использовать только кислые яблоки в этом рецепте, потому что она очень хорошо гармонирует с тестом песочным и с меренгой. Так что обязательно готовьте по моему рецепту, вам обязательно понравится, ваши семейные оценят просто на высшем уровне вас. Вам хорошего настроения, до скорой встречи, всех обнял, пока.